Добрый день, компания Виктортайм. Показываю вам видео, как второй завершительный этап по ремонту подъезда по улице Красная 3А. Докрасили, то есть все стены 2 слоя, водоэмульсионка. Значит, краска ПФ, покажи, краска ПФ, тот же самый, 2 слоя, еще не липнет. Вот. Все красиво, ценовую гамму выбирали жители дома. Тоже та же самая краска ПФ. Ремонт подъезда произошел, выбивались очень много, тут большие слоя выпадали. То есть на данный момент ничего не бухтит. Нанесена фактурный слой, так как на потолок, так и на стены. В принципе все. Компания Виктортайм, подписывайтесь, заходите на нашу страничку в Фейсбуке, звоните. Спасибо.